Добро пожаловать на наш канал «Умно и разумно». Сегодня я вам раскрою один секрет, как следует очистить легкие от мокроты и слизи в бронхах и избавиться от назойливого застарелого кашля. Этого средства понадобится всего пару ложек в день, зато это средство народное, избавит с легкостью вас от слизи и мокроты. Что для этого требуется? Взять одну крупную морковь, почистить ее, хорошенько вымыть, нарезать на мелкие кусочки, сложить в маленькую кастрюльку, залейте холодной водой, варите так на небольшом огне, доведя до кипения, пока морковь сварится. Кусочки моркови измельчите погружным блендером, добавьте имбирь, пол чайной ложки. Имбирь очень хорошо способна вывести мокроту и слизь. Хорошенько перемешайте, добавьте меда. Мед способен усилить противовирусные действия имбиря и тем самым ускорит выделение самой слизи. Меда нужно 1 чайную ложку. Все, средство готово. Принимать следует 2-3 столовые ложки ежедневно за полчаса перед приемом пищи. Будьте здоровы и всегда берегите себя. Благодарю вас за внимание. Всем пока.